На конкурс дети читают стихи. Федор Достоевский, крошку ангелов в сочельник Бог на землю посылал. Читает Груич Катерина, 5 лет, город Казань. Крошку ангел в сочельник Бог на землю посылал. Как пойдешь через день, он с улыбкой сказал: елку срубишь, и малютки самый добрый на земле, самый ласковый и чуткий, дай как память обо мне. И смутился ангел-крошка: ну кому ж не отдать, как узнать, на ком из деток будет Божья благодать? Сам увидишь, Бог ответил, и небесный гость пошел. Месяц стал уж, путь был светел, и в огромный город вел. Всюду брачные речи, всюду счастье деток ждет. Скинув елочку на плечи, ангел с радостью идет. Взгляните в окна сами, там большое торжество. Елки светятся огнями, как бывает Рождество. И из дома в дом поспешно ангел стал переходить, чтоб узнать, кому он должен елку Божию подарить. И прекрасных, и послушных много видел он детей. Все при виде Божьей елки, все забыв, тянулись к ней. Кто кричит: елки, стой! Кто корит за твоего: не сравнишься ты со мной, я добрее твоего. Нет, елочки достойно и достойнее других. Ангел слушает спокойно, озираясь грустью. Все кичатся друг перед другом, каждый хвалит сам себя. На соперника со спугом или завистью глядят. И на улицу по норе с ангел вышел. Боже мой, научи, кому мы банкет дара дать бесценный твой. И на улице встречает ангел крошку. Он стоит, елку Божию озирает, и восторгом взор горит. Елка, елочка, захлопала на ладоши. Жаль, что это елки недостойные, она не для меня. Но с ней все ее сестренки, что лежит у нас больна. Сделай гинку радость, стоит елочки она. Пусть не плачет, напрасно мальчик ангел шепнул. И с улыбкой ангел ясной елку крошки протянул. И тогда каким-то чудом с неба звезды сорвались, и сверкая изумрудом ветви елочки впились. Елка искрится и блещет, небесный символ дал. И восторженно трепещет изумленный мальчуган. И любовь знавткую ангел тронутый до слез. Богу весточку благую, как бесценный дар, принес.